Поезд с цистернами «Аргона» направлялся из Янакиева Донецкой области в Российскую Федерацию на Волжский трубный завод. При транспортировке произошла разгерметизация цистерны, открутился вентиль клапана. Выехавшие на место происшествия сотрудники городского отдела МЧС провели работы по восстановлению герметизации. Сама цистерна была отцеплена от состава и поставлена на тупиковую железнодорожную колею за пределами станции. После проведения всех необходимых работ цистерну отправили на станцию «Красная могила». Произошло, что значит, через э, патрубок заполнения цистерны э, выходил под давлением сжатый газ аргон охлажденный. Сам патрубок отмерз, было обморожении. Поэтому для ликвидации были использованы дыхательные аппараты личным составом для защиты дыхания. Также противогазы. Значит, в течение 30 минут... Э, утечка газа Аргон была прекращена. Ликвидация аварии заключалась в сложности в том, чтобы доступ, доступ к непосредственно к запорной арматуре, соответственно, из этих помп был затруднен, поэтому пришлось заделывать отверстие патрубка непосредственно, оттуда, который выходил газ под давлением, охлажденный. То есть угроза состояла и органам дыхания людей, которые там работали, и также обморожение. Потому что на глазах моментально, когда сбиваешь те снег, который образовывался, скажем, на мерзании, они восстанавливались буквально за считанные минуты. Мы не часто сталкиваемся с такими ситуациями. Но наш коллектив отработал слаженно, благополучно все. Вот. Как бы причину сначала было трудно установить, потому что намерзание было довольно-таки большим. Вокруг того места, где выходил газ. Поэтому вовремя определили ну и приняли все меры для того, чтобы устранить.